Здравствуйте, приветствую всех, кто сегодня с нами. Сегодня у нас очередная встреча с руководителем одного из представительств группы компании Юницкого, занимающегося продвижением струнных технологий на территории, в этот раз, Российской Федерации. У нас новое лицо, новый член команды. Команда наша усиливается, то есть мы набираем обороты и кадрово, конечно, мы также укрепляем свои позиции. И сегодня вот с нами Сергей Александрович Смольников, директор московского представительства группы компании Юницкого, который, собственно, занимается продвижением технологий на территории Российской Федерации и стран СНГ. Сергей Александрович, рад вас приветствовать. Добрый день, Евгений, добрый день. Здравствуйте. Я хотел бы начать с того, что понятно, что сегодня вы сконцентрированы в первую очередь, наверное, на Российской Федерации, и хотел бы попросить вас в двух словах охарактеризовать, что такое вот Россия с точки зрения применения на территории этой страны струнных технологий, почему мы сейчас там активно так работаем, как работаем, какой есть потенциал, какие есть задачи, которые мы вот решаем прямо сейчас, предлагая транспортно-инфраструктурные решения UST. Давайте, наверное, начнем с того, что российский рынок, я считаю, для группы компаний является, и это вполне логично, приоритетом. Россия – это большое количество водных преград, естественных водных преград. Россия – это достаточно своеобразная планировка в городах, где зачастую город – это прежде всего ориентация на промышленное производство. Вот само понятие город-завод для России является превалирующим. То есть все строилось всегда вокруг производства. То есть огромное количество моногородов, огромное количество городов с промышленными зонами. То есть это говорит о том, что есть ярко выраженное промышленное ядро, где сосредоточены основные рабочие места, или промышленное ядро, или какой-то деловой центр, да, и есть так называемые спальные районы, где основная масса жителей проводит выходные, проводит вечернее время, да. И у нас налицо появляется, то есть, как я уже ранее говорил, да, первая проблема – это естественные преграды, вторая проблема, о которой сейчас говорю, это маятниковая миграция. То есть, когда утром большое количество жителей пытается добраться до места своей работы, а вечером они, соответственно, возвращаются домой. Соответственно, очень большая нагрузка на транспортную систему, на дорожную систему, которая изначально не была запроектирована под такое количество автомобилей. К чему это привело? Это привело к пробкам. Это привело к тому, что для того, чтобы добраться до своей работы и потом вернуться домой, у рядового гражданина уходит от часа до 2, иногда даже больше, да, часов времени, которое он выбрасывает из своей жизни. Соответственно, мы со своей технологией приходим на территорию для того, чтобы подобного рода вопросы эффективно решать. Да, и опять же есть, наверное, третья категория проблем, которые мы готовы эффективно решать, это проблемы, связанные с особым экологическим статусом, с особым экологическим подходом. Это Байкал, это Дальний Восток, да, это Байкал, это вот тундра, да, это национальный парк. То есть наша технология – это прежде всего максимально бережное отношение к природе. Поэтому, если крупными мазками, это 3 блока проблем, которые в Российской Федерации в большом количестве встречаются. Вот. И в данном случае мы, когда приходим на территорию, мы предлагаем подход к этой проблеме с 2 сторон. То есть, с одной стороны, это технический и технологический аспект, с другой стороны, экономика. Это бюджет, это обязательное прохождение государственной экспертизы. Вот. Это
обязательные условия бюджетной эффективности. Под бюджетной эффективностью я понимаю, что каждый вложенный рубль приносит максимальный результат. И максимальный результат, прежде всего, в сравнении с другими технологиями. И здесь мы этот фактор всегда учитываем. Мы при проведении переговоров всегда на этом делаем акцент. Да, мы сравниваем себя с канатной дорогой, мы сравниваем себя с железной дорогой, мы сравниваем себя там с мостовыми сооружениями, мы сравниваем себя с монорельсом. С трамваем. Вот. С трамваем, конечно, если мы говорим про какие-то городские скоростной условия. трамвай имеется в виду, да, скоростной трамвай. Да, именно так. На сегодняшний день, наверное, одним из самых эффективных вариантов достижения договоренности с органами власти – это государственно-частное партнерство, это концессионные соглашения, которые в Российской Федерации сегодня в сфере общественного транспорта уже достаточно рядовое событие. Если несколько лет назад ничего подобного не было, и концессионные соглашения в основном заключались только в сфере коммунального хозяйства, то есть сейчас за последние несколько лет на государственном уровне произошли в нормативной базе серьезные изменения. И в рамках разработанных и реализуемых федеральных программ большое внимание уделяется общественному транспорту, и основной механизм реализации государственной политики – это как раз заключение концессионных соглашений. Поэтому в своей работе мы делаем акцент именно на этом сейчас. Ну, об этом давайте еще чуть позже, чуть подробнее поговорим. Сейчас хотелось бы обратить внимание на некоторые такие решения. Ну, мы так с большого начали, да, ведь вы сказали, что Россия — это огромный транспортный потенциал, это территория колоссальных масштабов, связывающая, по сути, Европу и Азию, да, то есть поэтому всегда говорится о том, что транспортная составляющая играет решающую роль в развитии России. Ни для кого не секрет, допустим, что во многом Россия сохранилась как целая благодаря вот таким сетям коммуникации, как БАМ или Транссибирская магистраль, да, которая позволила эффективно связывать страну даже в очень сложные времена, во времена там, гражданской войны, во время Второй мировой войны, когда с Дальнего Востока под Москву были переброшены войска, собственно, благодаря тому, что была очень эффективная транспортная сеть. Также торговый потенциал, да, Северный морской путь, он сейчас набирает обороты, но не покрывает той потребности в полном объеме, которая есть вот именно в транзите. И есть еще и особенности климатические, например, север, где вечная мерзлота, где прокладка обычных железных дорог, обычных автомобильных дорог — это во многом утопия, это на короткое время, либо очень дорого, а наши решения, где ставятся просто опоры и по ним идет транспортная сеть, тоже очень хороши. Но есть и вообще примеры, вот я знаю, хотел с вами обсудить, когда альтернативы фактически, но невозможны в пределах разумных затрат. И в частности, таким примером, вот есть уже информация, мы давали ранее, это проект на Чукотке. Вот вы им занимались, я знаю, в том числе и занимаетесь. Могли бы поподробнее рассказать, что это за проект, в чем его уникальность и на каком этапе он находится? Основная проблема столицы региона – это наличие Анадырского лимана, который, по сути, рассекает на две части и отделяет аэропорт от основной городской застройки. Ну, а это, получается, единственный путь добраться туда. То есть железнодорожного сообщения нету, а навигация ограничена сезонностью. При всем при том, Анадырский лиман является судоходным. То есть там заходят суда туда, да, в порт. Там достаточно серьезное расстояние между двумя берегами. Вот, то есть порядка более 2 километров. 3, по-моему, даже, да, почти около 3, 3, да, около 3 километров. Рассматривалось большое количество вариантов решения этой застарелой проблемы. Среди них были варианты от классического моста, да, между двумя берегами до достаточно таких необычных вариантов, как прокладка
подводного туннеля между двумя берегами, да, прокладка туннеля полноценного. То есть варианты, как правило, останавливались на этапе поиска источников финансирования, потому что затраты были несопоставимы с тем эффектом, который был бы достигнут в результате. Ну вот просто к сравнению, чтобы наши зрители больше понимали, хотел привести, что, например, очень похожая конструкция через Лену в городе Якутск, проходящая, да, сейчас там проект утвержден, вроде бы как мост уже строится, оценен он в 122 миллиарда рублей. Вот такая конструкция, с учетом того, что значит, там движение льдов и прочее, и прочее. Но в Чукотке надо понимать, что ситуация еще более сложная. Там несколько рек сходятся в этом месте, где самое узкое место, да, и, соответственно, оттуда лед не просто идет, а идет, во-первых, огромной толщины, во-вторых, с огромной скоростью. И опоры, которые нужно будет поставить, это колоссальные, конечно, конструкции, плюс ветровые нагрузки. И, кстати, из-за опор, я так понимаю, что и идея с канатными дорогами там не состоялась. Просто невозможно поставить такие опоры, которые не снесли бы там... Все попытки решить этот вопрос, все подходы к снаряду, они завершились неудачей. То есть, да, это уникальное сооружение, это не имеющее мировых аналогов будет протяженность трассы. Тем не менее, наши специалисты дали заключение, что технически это возможно. Поэтому сейчас мы находимся на этапе предпроекта, нами подготовлены предварительная финансовая модель, нами подготовлены предварительные конструктивные расчеты, все сделаны, вся информация направлена на рассмотрение субъекта. Вот. Насколько я знаю, что сейчас как раз решается вопрос принципиальный о поддержки со стороны федеральных органов власти, то есть субъектам направлены соответствующие письма, соответствующие обращения, где предлагаются как раз различные варианты решения этого вопроса. И, насколько я знаю, тот вариант, который мы предложили, является на сегодняшний день приоритетным. Ну, конечно, там еще будет множество всего впереди, нас ждет еще большая дорога, это всегда связано с такими, тем более, колоссальными проектами. Я напомню тем, кто с нами, что на сегодняшний день самый большой пролет, реализованный в мостовых сооружениях, это 2023 метра, это мост через пролив Дарданеллы. Но опять же, это говорит о технической реализуемости нашего решения, потому что предложение, которое исходит от UST, это, по сути, тоже нечто вроде мостовой конструкции преднапряженной. Только эта конструкция очень сильно по сравнению с другими вариантами облегчена. Поэтому, соответственно, не такая нагрузка, поэтому это все реализуемо, в том числе и с точки зрения ветровых нагрузок. Мы уже провели предварительные расчеты, но, опять же, повторюсь, впереди еще очень длинная дорога, и это, когда это состоится, я уверен, что это должно так или иначе состояться, других решений просто нету. Это будет, конечно, рекорд. И для книги рекордов Гиннесса, и вообще для инженерной мысли. Это, конечно, будет вершина. Но тогда вот с такого большого масштаба, с масштаба России, с масштаба мегапроектов, я не побоюсь этого слова, давайте перейдем к более реальным, осязаемым. Хотел бы попросить вас рассказать пару слов о анонсированном нами в прошлом году проекте в Ленинградской области. Мы говорили о том, что решим проблему как раз маленькой миграции между районом Мурино и станцией метро Девяткино. Что там происходит сейчас? Работаем ли мы с этим проектом? Поподробнее, пожалуйста. Проект очень интересный. Это как раз классический вариант вот этой вот проблематики, о которой я в самом начале нашего разговора говорил, когда маятниковая миграция, когда спальный район, когда спроектированная дорожная сеть абсолютно как бы на сегодняшний день не вывозит то количество жителей, которые в этом районе проживают. Это очень серьезное социальное напряжение создает, это ежедневные пробки, это ежедневные проблемы. Даже
с нашими технологиями, даже с нашими как бы минимальными требованиями к земельным участкам, которые нам необходимо, чтобы опору поставить, мы столкнулись с ситуацией, когда нагромождение подземных коммуникаций, необходимость выноса сетей даже в том месте, где мы свою там опору будем ставить, привело на сегодняшний день к патовой ситуации, когда отсутствие свободных земельных участков, оно просто не позволяет нам эти сети куда-то дополнительно выносить. Дороги существующие, бульвары, жилая застройка на сегодняшний день запроектированы таким образом, они настолько плотно на сегодняшний день поставлены, что отсутствуют какие-либо коридоры, позволяющие нам трассировку эффективно запроектировать. Ну, то есть это не то, что невозможно, да, это речь идет просто о каком-то супер удорожании. Там, да. Приведет к очень существенному удорожанию. Да, это очень существенное удорожание, которое ставит под сомнение, в принципе, саму целесообразность данного проекта. Потому что, давайте не будем забывать, да, я тоже уже об этом упоминал, есть понятие бюджетной эффективности, есть естественные ограничения бюджетов. Для этого проекта время еще не пришло. То есть мы его не забываем, да, то есть он у нас постоянно, мы к нему возвращаемся, тем более, я говорил, достаточно комфортные сложились взаимоотношения с правительством Ленинградской области. Поэтому по Ленинградской области мы сейчас находимся в активном поиске других проектов, других маршрутов, где мы более эффективно сможем свою технологию применить, где нет вот этих вот естественных сдерживающих факторов, которые не позволяют нам реализоваться. Ну, тоже для примера, чтобы тем, кто с нами было здесь понятно, между станцией метро Девяткина и, собственно, микрорайоном Мурино, поселком даже Мурино, потому что вот Сергей Александрович сказал про муниципалитеты, проходит высоковольтная линия электропередач. Соответственно, нам нужно либо проходить высоко над ней, что значит установка очень высоких и, соответственно, дорогих промежуточных опор, либо переносить эту сеть. А в этом случае речь идет о дополнительных миллиардах рублей инвестиций в проект. И это только один из эпизодов. Да? Там действительно просто несопоставимый клубок вопросов, который выражается в дополнительные затраты, которые делают, к сожалению, на сегодняшний день финансовую модель проекта неэффективной. Тем не менее, нужно сказать, что опыт все равно, безусловно, для нас полезный и важный. Он нас, называется, сделал сильнее. И в этой части давайте перейдем уже к тем проектам, которые у нас активно движутся и где мы видим, собственно, достаточно большие перспективы в реализации. Но не то, что большие перспективы, а большие результаты уже. Пока промежуточные, но все-таки они есть. Опыт Ленобласти говорит о том, что существующая застройка зачастую, да, которая не предусматривает возможности проложения трасс ввиду большой стесненности, привела нас к выводу о том, что нам нужно двигаться рука об руку с крупными застройщиками, с крупными девелоперами и начинать сотрудничество с ними еще на этапе проектирования. Учитывая ту тенденцию, что сейчас основной упор, и это в настоящее время уже федеральная политика, да, то есть соответствующие федеральные программы, национальные проекты нашли как бы отражение в этом, да, это я сейчас говорю о комплексной застройке.
Комплексное развитие территории, так называемое. Да? Комплексное развитие территорий, да. То есть сейчас в большинстве российских городов или разработаны, или разрабатываются мастер-планы, которые как раз предусматривают комплексное развитие, да, включающее в себя не просто строительство жилищного фонда, но и всю соответствующую социальную инфраструктуру. И эта комплексная застройка, она в том числе должна обеспечивать транспортную доступность новых микрорайонов. То есть это не просто несколько домов, да, в рекреационной зоне, но это как минимум, да, то есть общественный транспорт, который должен обеспечить доступность для жителей, их встраиваемость этой нового маршрута в существующую транспортную систему города, доставку жителей до места работы, до места учебы их детей, да, то есть связь со всей системой, социальной системой города. Все это открывает перед нами новые окна возможностей. И здесь мы плавно, наверное, перетекаем вот в сторону еще одного как бы блока, который хотел как бы вкратце обсудить, проговорить, рассказать. Это развитие Дальнего Востока, потому что, как в свое время Россия приросла Сибирью, да, вот, то есть сегодня эта тенденция активно продолжается, да, то есть огромные средства федеральные, сама стратегия пространственного развития России, она сегодня направлена в сторону Арктики и Дальнего Востока. То есть об этом говорят сегодня и решения, которые на уровне президента принимаются, решения, которые принимаются на уровне правительства, федеральных министерств, отраслевых и так далее. Поэтому мы эту тенденцию понимаем, мы эту тенденцию используем в своей стратегии продвижения, да, наших технологий. Поэтому сегодня сразу несколько направлений, сразу несколько городов, в которых мы проработки ведем. Это и Еврейская автономная область, Хабаровск, Амурская область, Владивосток. То есть несколько городов, несколько направлений, где наши технологии могут себя вот во всей своей эффективности проявить. Ну, причем там, насколько я знаю, уже проделана достаточно серьезная работа, и, ну, как бы можно даже сказать, что вся предварительная работа проделана, и сейчас вопрос уже формализации отношений стоит по этим проектам, и, собственно, принятие финализирующих таких решений со стороны и нашей, и со стороны властей, и дальше мы собственно, выходим и на проектирование, и да, в ближайшей перспективе начинаем здесь и строить. Ну и один еще проект у нас остался, Сергей Александрович. Понятно, Дальний Восток, понятно, что огромные перспективы. Вы сказали, что у нас там прям в проработке сразу несколько регионов, сразу несколько городов, сразу несколько комплексов. И причем уровень проработки достаточно глубокий. Мы находимся на стадии непосредственно предшествующей подписанию соглашений по этим проектам. Но есть еще и один проект, который мы ранее анонсировали. Я уверен, что тем, кто с нами, очень будет интересно услышать, что там. Я имею в виду город на Дону, а именно Ростов-на-Дону. Расскажите, пожалуйста, что там, как продвигается? Ну, смотрите, то есть там ситуация как бы классическая, да, вот с точки зрения необходимости применения нашей технологии. Есть левый берег Дона, есть правый берег Дона. Есть Ростов-Арена, где новое место притяжения, да, где очень популярное среди горожан, где большое количество вот новых амбициозных проектов, связанных как раз с комплексной застройкой. Это то направление, куда город будет активно развиваться, да, где буквально там в течение нескольких лет кратное увеличение количества жителей планируется. Это остров Зеленый, который находится, да, посередине реки и который
по сути, идеальное место для организации там парка отдыха горожан, да, который самым популярным местом может стать среди горожан. Вот. И просто на ладони вот эта вот необходимость, да, решения вопроса, связанного с коммуникацией между двумя берегами, да, возможность быстрой, беспроблемной доставки как бы, да, жителей с одного берега на другой. То есть, ну, исходя из этой ситуации, задача сложная, но при этом она очень интересная, она очень амбициозная, она, что называется, в хорошем смысле этого слова, да, заставляет глазам загореться, да. И мы к этой задаче подошли, я считаю, во всеоружии. То есть, во-первых, хорошая команда сформирована проекта. Эта команда неоднократно уже на территории города побывала, собрала очень большой массив информации. Здесь лишний раз, да, скажу как бы спасибо органам власти Ростовской области, с которыми у нас очень конструктивное, я считаю, взаимодействие, очень оперативное взаимодействие. Благодаря этому уже на сегодняшний день у нас подготовлена предварительная финансовая модель, подготовлены несколько вариантов трассировки, из которых мы сейчас выбираем наиболее оптимальный вариант, чтобы можно было максимально сократить и проектирование, и непосредственно сам период строительства. А как результирующая часть всей нашей работы – это подготовка частной концессионной инициативы, это презентация нашего проекта на градостроительном совете перед правительством, губернатору Ростовской области, подписание финального документа и вхождение в инвестиционную фазу. То есть проектирование, строительство, работа с банковским сектором и запуск в эксплуатацию. Вот как-то так. Спасибо, Сергей Александрович. Но я думаю, что из этого разговора те, кто следил за ним, собственно, могут увидеть, сделать выводы самостоятельно о том, что в самой большой стране мира у нас действительно большие перспективы. Спасибо вам за общение. Я благодарю всех следивших за нами за внимание. И до новых встреч и удачи. Всего доброго. У нас все будет хорошо. Уверен. Спасибо. До свидания.